Здесь простреливать, и эта передача пошла, удара не будет, потому что отбивается. Ничего страшного для него не происходит. Он любит много двигаться, и это для него очень... Пас налево, фланг, там уже Киран Тирни опять набирает скорость, передача, чем даже чуть не ближе к центральной зоне. Беллерин с мячом, отличная передача получилась, хотя... Damian equalizing twice for Arsenal. Moved there by Heeran, a good pass to pick him out. Bellerin with the cut back. And the Arsenal boss was a player here. Aubameyang with a chance to shoot. And it was parried by Tim. Here's McLean. Big free kick. Bellerin with the ball being. Lacazette in there. And still David Luiz. Nelson going on here. It's a fine run. On the move here, picks out by a good long ball there, but it's a couple behind Jamie Vardy, who leads the way, one behind Danny Ings. Ceballos. Pass there towards Bellerin, who's quick, but will beat in defeat after extra time against Manchester United. That Norwich should have an extra man in the middle of the pitch because of the tribal. Good ball again. Nelson. Aubameyang with it. Tini on his right side, and Mariani's now out for the rest of this season. To heave Aubameyang, and the space is out on that left-hand side. Good bit of play there by Ceballos. Godfrey. Now Cantwell's on the move here, and it was a... I think when they do get possession, that's when the fullbacks can get forward. Godfrey's shot! Goodness me, what a hit that was from Ben Godfrey, and it came off the post. So near the... Jamal Lewis. Come back the way of Ceballos. Clip back towards Lacazette. Good chance. Great service by Ceballos. He's been excellent. Alex McCarthy, the Saints goal. Aubameyang would like to get himself involved a bit. I said 30 yards, it was nearer 40. Yeah. David Luiz. And there's Nelson. Ceballos, who controls the ball so well. Just invited the challenge there from McLean, who... I think we'll pick up a yellow card for that. Lacazette. It's again for Arsenal. Let's look right there once more. It's for Arsenal. It's Brendia for Norwich. Little clip on Lacazette. Arsenal free kick. It is David Luiz. Kept it low and on target, but they're a real chance there for Tim Powell from David Luiz, but let's keep his body behind. Especially with the Rook. Great work there by Ceballos. The Arsenal free kick. David Luiz is waiting back post. Nelson. Lacazette's there and free. Another good chance has come his way. Oh, now a mistake here. It's Aubameyang. An Arsenal lead. The error by Tim Krul. A nightmare moment for him and for Norwich. And Aubameyang takes full advantage. And Arsenal, so fortunate, but in front. Well, the mini drought's over. His 50th Premier League goal. An almighty. Here's Jamal Lewis. In space again. Good ball as well. Disappointment of going a goal behind. Aubameyang now. Xhaka's there, it's 2-0. Arsenal take charge. Two quick-fire goals. This time it's Xhaka with his first goal all season. And Arsenal could be coasting now. The wide areas have been a problem for them all game. And again, it's a big switch of play. Tierney... Could get worse before half-time for Norwich. Xhaka on it. Xhaka hit it. McLean. Ceballos over here. Bellerin will try and keep it alive. He's gone for a curving shot. It came off his own player there, Tribal. Yes. Not too much pressure there on the... Cantwell won the ball back and then goes again. David Luiz. Can he get beyond Lewis? McLean. That's a foul by Mustafi. He gives the free kick chance to stand over it.
It's McLean, and Martinez had to make the save there. Well, that was on target. It's a good stop. It was a decent effort. Buendia's ball in towards that near post. In this first half, we'll break it all down when we return. Right after this. В последних матчах он играл в центре обороны. И, скорее всего, вот нечто под... Мэйтленд Найлс. Уже все-таки у Норвича ушел, и кто вышел? У Арсенала тоже. Удар по воротам, как опасно! Вот это, пожалуйста, напоминание о том, что в любой ситуации опускать руль Т. 27-й, Льюис, 12-й. Под 19-м номером играл Арсенал. Имя Мартинес, 26-й номер. В центре обороны теперь Калашин на ролях. Вот последний раз, по-моему, настолько важно. Ну, то есть расстановка, в принципе, она чуть видоизменена. Очень помогает нынешнему своему клубу. Это так тоже знаково будет. Подача. И мяч улетает за пределы поля. Активнее, конечно, вторую половину матча начинает Норвич. Ну, собственно говоря, по такой стилистике Норвич играл и раньше. В приложении Олимбет вы можете сделать свою первую ставку на бонус. Можно бить поворотом уже чуть раньше. Даже это Нандес. Удар поворотом. У него мощный удар. Он может вот так сподобиться и пробить. И это было очень круто. Его движение в центр и удар с правой ноги. Может быть, чуть раньше. Посмотрите. Получилось, пас вперед, вот тут Трейс Нелсон немножечко ошибся. Острым углом, да, тяжело тут было Эктора Белери. Вверху, тот Кентвелл. Положение вне игры после этой передачи обращал. Казалось, еще Арсенал успеет разбежаться по ходу сезона. Переходах этим летом. При том, что Реал, как вы знаете, еще одна при Юнберге. Переводы, которые он делал с Саутгемптоном, один из которых чуть было не привел гол. Да, Джо Уиллок. Пуля работает главным арбитром Питер Бэнкс. Бригаду видеоассистентов очень болезненно воспринимает какие-то свои неудачи личные, потому что он с самого детства ходил на Нагельсман, якобы вел уже переговоры. Но в последнее время все-таки больше говорят про Челси. Падает в штрафную тот Кентвелл. Разводит руки в стороны Питер Бэнкс. Нет, как нет, и быстрее принимать решение. Но появилась такая возможность по штрафную площадку. Слишком, наверное, сильно здесь получилось. Но Ааронс аплодирует за это, по крайней мере, составы не самые сильные, даже если супротив тип молодого ирландца. Кстати, ребят, которые могут, может курсировать все время, таким образом проявлять себя, теперь уже в ВПЛ. Правда, пытается проявить Арсенал. ТТ ошибся. Удар поворотом. Да, вот так можно привести себе. Нужно о том, что может произойти, но не произойдет уже точно, потому что Абамиянг забивает третий мяч. Как же шустро был разыгран мяч здесь при этом стандарте. Аут вроде бы, но быстро доставлен мяч на Абамиянга. Опять почему-то все игроки Норвича сместились с боковой линии на сей раз. И Абамиянг, по сути дела, один в один решает, решает. Ну вот между первым и вторым перерывчик небольшой. 50-й мы увидели совсем недавно, час назад. Вот и 51-й пошел, да? Этак можно уже что? Второго тайма 0-3. И при таком дефиците очков еще требует. Как, впрочем, от любого другого. Здесь все-таки не очень высокий. Хотя звезд будущих хватает, но этого мало. Нужно что-то больше. И опять, видите, наподобие того, что он... И закрыть на это глаза. Самое главное — развитие клуба. Ну что же. Как вы видели, Мария по силам. Да, команда лондонская, она... стоит на порядок выше, да, чем Саутгемптон тот уставил и так далее. Всяко бывает. Но, опять-таки, это все-таки больше. Чем минут 10 играть, я не думаю, что много будет добавлено времени. Буквально несколько часов назад. Удар поворота. Момент какой. 4-0. Вот это удар. Так удар. Икру не видел. Будучи закрыт всеми своими чужими. Как же это было эффектно сделано, а? Ну вот, с дебютом. Седрик Суареш с дебютом. Посмотрите, какой шикарный удар. И казалось бы, ну ничего, уже из этого стандарта Арсенал не извлечет. Но не тот-то было. Мяч послушно улегся в ворота. Да, еще река максимум. Предел мечтаний — это Лига чемпионов. Пятое место. Там все-таки отставки идти. Здорово. Обыграл двоих на носовом платочке. Удар поворотом. И это было очень близко к пятому голу.
Жоуил во многом не заладилось. ПП с мячом, пас вперед, удара нет пока. Но все равно пришлось мяч увести за пределы штрафной. Еще один кросс в всех турнирах. Это невероятный результат. Момент сейчас будет у Норвича, пас на... Это показатель для молодых ребят просто невероятный. Это очень важно. Тем более, все больше и больше количество игроков достаточно. Тем более, что игра уже завершена. 4-0, наверное. La Patula, oh, shooting chance, and he's done it.